Трамп делает очень много для разрушения существующих альянсов американских с другими странами, для кризиса в трансатлантических отношениях и для кризиса доверия других традиционных союзников США, таких как Австралия, Япония. И, например, много резонанса вызвало тоже решение США не принимать участие в Trans-Pacific Partnership Agreement и TPP — это то соглашение о свободной торговле между США и странами Тихоокеанского региона, в которых бы была возможность ребалансировать влияние Китая в регионе через экономические соглашения об экономической торговле. И аналогичное соглашение было приостановлено TTIP с Евросоюзом. Опять же, это касалось свободной торговли, но это как раз такие масштабные соглашения, которые через экономические соглашения преследуют политические цели и служат тому, чтобы укреплять именно политические связи и поддерживать какие-то баланс политических сил. И если смотреть на последствия того, что Трамп, например, еще останется на один срок в Белом доме, то потом Соединенным Штатам будет тяжелее разбираться с последствиями таких действий администрации Трампа, собственно, с разрушенными, скажем, союзническими отношениями и с той лидирующей на данный момент ролью Штатов, которые они занимают в мире, как условной superpower, которая вроде как обеспечивает, является одним из не то чтобы гарантов, но страна, которая создала либеральный международный порядок, Liberal International Order, который возник после Второй мировой войны с международными институтами, и ООН, и Всемирный банк, и какие-то институты и механизмы международного права. И США долгое время были лидером в обеспечении такого порядка, а после довольно непоследовательных действий администрации Трампа возникает вопрос, насколько долго еще США смогут быть вот этой условной superpower, и насколько этой ситуацией воспользуется, например, Китай на мировой арене, который так уже очень близко подходит в соперничестве по экономическому и политическому потенциалу с Штатами, и в какой момент, например, может ли США утратить это влияние, станет ли Китай следующим superpower, какие принесет ценности вместе с собой. Почему? То есть я бы не была сильно обеспокоена тем, как идут дела в Вашингтоне, от нас это довольно далеко, но если мы смотрим хотя бы на уровне риторики, те ценности, которые продвигают США, это демократия, условно, права человека, либеральный порядок, это может быть довольно такие абстрактные идеалистические ценности, но они хотя бы поддерживаются на уровне риторики, символических действий и действий в международных институтах. Если вместо Вашингтона придет на место вот этой superpower, займет авторитарная страна, то вопрос в том, будем ли мы вообще говорить о таких ценностях. Потому что, к сожалению, сейчас, если смотреть, кто является ближайшим соперником по своему потенциалу для США, это все-таки Китай. То есть Европа не может занять место нового глобального лидера в поддержке, опять же, тех же либеральных ценностей, там, международного порядка. У них просто нет такого потенциала для того, чтобы его проектировать на мировой арене. А если смотреть на действия Китая, то, с одной стороны, риторически Китай говорит о том, что они выступают за multilateralism, и, опять же, вот в ситуации с Ираном они критиковали США за неразумные действия Трампа и говорили о том, что они продвигают как раз вот эту повестку multilateralism и international rules-based order,
с одной стороны, но с другой стороны, опять же, это авторитарная страна с несколько другими ценностями, и если смотреть на те проекты, которые продвигает Китай через Belt and Road Initiative, через Digital Silk and Road Initiatives, это все-таки довольно масштабные проекты, которым, может быть, сейчас стоит уделять внимание не только с экономической позиции, как Китай распространяет свое экономическое влияние в мире, причем по всему миру, будь это свой регион, либо Африка, либо Латинская Америка, но и те геополитические цели, которые за этим стоят. И для примера приведу, например, через Digital Silk Road, один из проектов, которые предлагает Китай в Африке, это сотрудничество с рядом стран по помощи правоохранительным органам. Они предлагают приложения для распознавания лиц, и экспортируют свои технологии, допустим, слежение для видеокамер и так далее. Вопрос в том, что потом эти данные обрабатываются китайскими компаниями, поступают в китайские компании, могут таким образом компрометировать личные данные тех людей, данные которых обрабатываются, и потом мы не знаем, в каком масштабе это может использоваться дальше. Китай немного уступает Соединенным Штатам, по уровню Purchasing Power Parity, по некоторым оценкам, уже обходит Соединенные Штаты по вот этим экономическим показателям. А то, что касается как раз непосредственного противостояния между Вашингтоном и Пекином, могу сказать, что для Вашингтона и для американской внешней политики это приоритетный вопрос номер один, и в это вкладывается очень много исследований, стратегических каких-то расчетов, как же разбираться дальше с Китаем, учитывая ту угрозу, которую она является для интересов Америки. И есть довольно интересное исследование гарвардского профессора Грахама Эллисона, который написал целую книгу Он обращается к историческому подходу, к вообще очень такой далекой теме, к Пелопоннесской войне и тому, как кажется, что это очень абстрактная, не знаю, полубесполезная для нас тема, но довольно интересная, food for thought. Он обращается к истории Пелопоннесской войны и противостоянию Спарты и Афин и оценивает то, как, по сути, есть одна status quo power, а вторая rising power, которая обходит ее по своему влиянию в какой-то момент, и тому, как страна может, между этими странами, насколько между ними вероятен мирное разрешение конфликта, который когда-либо возникнет, насколько вообще конфликт неизбежен. И, например, если говорить об истории Пелопоннесской войны, то конфликт там все-таки возник военный, и не напрямую, а через те государства, которыми каждая из Спарты и Афины покровительствовали, и через вот эти малые государства возник конфликт и возникла война. И он также проанализировал за 500 лет уже более близкой к нам истории те конфликты, когда, по-моему, 16 похожих ситуаций, включая, например, рост влияния Германии накануне Первой и Второй мировой войны и рост влияния США, и то, как, например, вот один из небольших случаев в истории, когда была мирная, условно говоря, передача власти между status quo и rising power, это между Великобританией и США в начале 20 века. А так, по-моему, 12-16 тех случаев, которые он проанализировал, были непосредственные военные конфликты. Если это транслировать более на близкие к нам реалии, это задает хороший вопрос, если сейчас Вашингтон и Пекин так близко между собой соревнуются и там дышат друг другу
там, в затылок, то какова вероятность непосредственных военных конфликтов между ними в какой-то момент. И можно прогнозировать, что но это не будет, скажем, противостояние в чистом поле, как там в средние века кто-то там бросил, значит, не знаю, перчатку и состоялась война, а скорее это возможен конфликт из-за какого-то маленького в регионе, из-за какого-то маленького, допустим, кусочка земли, либо из-за тех же островов, которые Китай строит в своем регионе, размещает там военные базы и пытается устранить и препятствовать движению американских судов военных в своем регионе. На этот счет есть довольно много проекций у американских аналитиков, насколько возможен какой-то конфликт именно из-за там, маленького, незначительного там, кусочка земли, условно говоря, вот этого острова в South China Sea, где Китай расширяет свое влияние.